Було рішення Лисичанської міської ради щодо бойових дій, коли таке дуже цікаве рішення дозволити участь одному суб'єкту, тобто компанії, прийняти участь у товаристві. Це було 100% комунальне підприємство, ТРК акція. То на сьогоднішній день тепер є співвласник, який має 49% у цьому підприємстві. Ця структура ну, чи зафільованих осіб належить Дунаєву, народному депутату, колишньому міському голові. І таким чином була протиправна дія, тобто рада діяла в інтересах певної особи, юридичної особи. Оскільки закон передбачає, що якщо є бажання продати будь-яку власність, то це робиться виключно тільки на конкурсній основі, тобто тендер, О, так не тендер, а торги про продаж. О, а це корпоративне право, яке належить Територіальній громаді. Але міська рада прийняла рішення про передачу цього права корпоративного от, без конкурсу, без будь-яких обговорень, без будь-якого документу. Оскільки ми приходили до голови комісії і питали, яким чином ці документи готувалися, от, то немає ні. Пояснювальних записок немає ні обґрунтовуючих якихось документів, нічого немає, є одне рішення і все. Проблема юридична є співвласник 49%, який тепер ходить і не дає можливості ні призначити керівника, ні якимось чином щось робити. Я тут вбачаю то есть, пряма форма протидії українській власті, владі на території міста Лисичанська. Я вважаю, що це взагалі можна розцінювати. Як співучасть у діях, як кажуть, проти української влади. Телеканал паралізовано. Тобто, фактично, у нас інформаційний вакуум місті. І протидіяти ми фактично не можемо, оскільки у нас руки зв'язані законом. Ж, ми маємо з 2009 року його наблюдать, городского голову і так далі. он тобто, завжди пользовался цими методами. Одно время кричали, это хорошие методы, Янукович наведет порядок, Ну, мы увидим, какой он порядок наведет. Также и наш городской голова, бывший и народный депутат Дунаев, он также же наводит порядок. То есть э, своим все, остальным закон. Ихняя любимая фраза, если вам что-то не нравится, обращайтесь в суд. То есть они прямо откровенно нарушают закон, как на выборах, везде. А остальным, если типа не нравится, подавайте в суд и обжалуйте наши действия. Ну... Не было света, не было воды, не было интернета, не было ничего. Здесь валялись стекла биты, на полах валялись матрасы. Вся эта документация была вот так разбросана, все это. Вся проводка выдернута. Ну, спасибо Саше, он Саша подключал. Да, он даже видно, он еще подушечка лежит, куда становились ногами, как говорится. И подключали вот эти вот два сервера, которые мы вот привезли. Вот это. А там, там вообще творился бардак полнейший. Он даже, оно еще это, это, все видно. И фактически, вот видите, он уже аппаратура работает в любой момент мы фактически готовы, в принципе, начать работать. Если бы не было вот этих вот препятствий, тот коллектив, который здесь работал, его просто нет. Вот, их их нету, их они разбежались полностью. И А, ну здесь еще была машина, они разбежались, кто, я не знаю как другие, но водитель уехал на транспорте, как говорится, принадлежащий этому коммунальному предприятию. Короче, все было разворовано, все было, как говорится, на соплях потихоньку, мы начали это все восстанавливать. Это всего лишь вот неделя, как я здесь вот, и когда я сюда пришел, когда это все вот так вот висело. И вот, как говорится, не, не полный порядок, но ну, ну, основная аппаратура, она работает. И кабинет главного редактора здесь. Ну, здесь обосновался немножко я по главности. Немножко это более-менее один такой, вот, как говорится, полностью рабочий кабинет. Здесь, будем делать материалы, точнее планировали делать эти материалы. Этот компьютер, мой компьютер, то есть я сюда его привез, потому что мне было даже тех серверов, я их потом, чтобы на нем это делать материал. Ну, если такая ситуация происходит, ну, стекла, видите, нету, вот как-то вот так. Ну а теперь буду я свою забирать отсюда. Если они так хотят, ну пусть работают сами тогда. Что я могу сказать? Не было телевидения, не будет пока без этого телевидения. Потому что в такой ситуации, когда одни говорят, давай как бы восстанавливать, давай работать, а другие говорят, а кто ты такой, а мы здесь сами собственники. И, как говорится, и сами ничего не делают, и другим не дают. Ну, Пусть решают люди, как это должно быть. Те люди, которые заявляют, что они сособственники, у которых 49%, ну е-мое, где вы были? И почему вы только сейчас показались? Ну пришли бы вы тогда, когда не было этого света, когда это все вот это вот валялось. Почему вы появились вот сейчас вот и начинаете, как говорится, все это теперь вот делать? Да даже сейчас вы бы пришли бы, нет, ни коллектива, ничего, да вы помогли бы просто. Просто помогли бы, взяли бы людей, взяли бы ту же видеокамеру, бы купили бы сюда, потому что нет, это наша видеокамера, которая сейчас мы снимаем это все. А они, получается, пришли и хотят это все... Э я не знаю, как это даже назвать. Не, от, не, не отобрать, потому что мы это не забирали. Но просто заблокировать работу. Просто заблокировать работу. И все. Ну, вот С момента освобождения Лисичанска от террористов прошло две недели, и вышел первый новый путь. Ну, наша это газета. И везде там пишется что вот Сергей Дунаев. Опять же, вот мы втыкаемся в эту фамилию. Опять Сергей Дунаев, Сергей Дунаев. Э, Но ну, извините меня, ни один Сергей Дунаев занимается волонтерским движением, ни один Сергей Дунаев вот, пишут что Сергей Дунаев там дал столько-то стекла. Имея зовут пролетарий. Дал столько-то стекла. Извините, а с Чернигова идет гуманитарка. Почему не называется это? А почему не называются волонтеры, которые занимаются раздачей, фасовкой, привозом этого всего, людям? Это все Почему не указываются те люди, которые которые стоят на блокпостах, те люди, которые носят им есть туда. Почему это не указ? А это все надо освещать, это все надо показывать людям. Это где-то числа 27 мая к мне позвонили, как тогда они назывались, те ополченцы, которые являются террористами, и предложили встретиться. Я с ними встретился тогда. Это было в Северодонецке. Они подъехали на четверке, одного звали Андрей Лавин, а другого я не помню, как его звали. Они предложили сотрудничать. А перед этим у наших городах, что в Северодонецке, что в Лисичанске, и террористам были похищены БРДМы, то есть боевая разведывательная машина, там, бронированная разведывательная десантная машина, в МЧСников похищены были. И мы начали с ними вот это что-то разговаривать. Я говорю, ребята, какие ваши цели, какие ваши эти. Они начинают рассказывать вроде как за русский мир, за это все. Я говорю, ну а почему вы начинаете, говорю, с хищения, с воровства и всего остального. Нет, конкретный пример. Я вам привожу конкретный пример по этим БРДМам. Я говорю, тот, и что они мне выдают? Они мне рассказывают, это конкретно Лавин говорит, что БРДМ в Лисичанске был изъят у МЧСников с помощью Дунаева. Того, который является сейчас со-собственником этого телеканала. То есть фактически он говорит о том, что Дунаев помогал им, как говорится, развивать это сепаратистское движение.